Здравствуйте, я рада приветствовать вас на своем канале. Меня зовут Душа Ветра. Благодарна тем людям, которые ставят колокольчик, подписываются. Спасибо большое, вы помогаете развитию моего канала. За что я вам безмерно благодарна. Ну что, видео для личностного роста, давайте посмотрим. Постучит ли любовь в ваши двери? Интересно такое посмотреть. Давайте посмотрим, в каком состоянии вы находитесь сейчас, готовы ли вы к отношениям. Дайте посыл во Вселенную, не знаю, возьмите себе то, что вас успокаивает, чай или кофе, расслабьтесь. Мы посмотрим вас. В каком состоянии вы сейчас? Ох, королева мечей, пустая карта. В каком состоянии? В состоянии озлобленности. Я сама королева мечей, знаю, да, я о чем говорю. В состоянии я недовольна. Меня ничего не радует. Я не знаю, что мне делать, пусто, да? Чтобы всем пусто было, да? Злые. На кого злые вы? Давайте посмотрим. На то, что прорывов, да, нету. Смотрите, карта колесницы. А вот и король жезлов, с которым до безумия тяжело. Десятка жезлов. Король жезлов, десятка жезлов. Злые, да? На мужчину, с которым тяжело, и с ним тяжело, и без него тяжело, да, и чемодан этот без ручки, и тащить тяжело, и бросить жалко, да, все на свете. Готовы ли вы к новым отношениям? Ну-ка, давайте спросим. О, ничего подобного, да, не готовы. Восьмерка мечей. Не готовы. Если думаете, что готовы, еще раз повторяю, вы не готовы. Вы, может, готовы бороться с тем, что есть, но к новым отношениям вы не готовы. Если вы сидите без мужчины и думаете, что вы готовы, ну, карты говорят, вы не готовы на самом деле. Да, там еще громы молнии метаются. Потому что, ну, в сердце, смотрите, еще тот князь валяется, да, который в трансформацию вас ввел. Он в вашем сердце, он не дает вам выстраивать, да, новые отношения. Смотрите, сердечко, змея, князь и карта смерть. Если вы давно не вместе с этим человеком, а я так смею предполагать, я вижу по картам такое, что вы давно, да, не вместе, то говорю вам, его нужно оставить. Действительно, нужно уже трансформироваться, оставить его, идти совсем много. Какой мужчина по судьбе вам? Ой, чуть райдера не схватила. А работаю я, кстати, сегодня на 1001 ночь. Сказала, не помню. Какой мужчина по судьбе? Паж мечей. Такой умный, умеющий собирать информацию. Такой, да, который, ну, сильно не церемонится. Он может прилететь, да, отрубить всем все, что мешает, все, что висит без дела. Такой, да, человек серьезный. Если ему что-то не нравится, он терпеть этого не будет. Ну и вы же там королева, да, мечей выпадали. И он паж мечей. Только паж, да, малышок? А ну-ка еще. Он работает, рыцарь жезлов. Кстати, скоро этот человек может к вам явиться, скоро. Рыцарь жезлов. И восьмерка пентаклей. А может, вы работаете с этим мужчиной вместе. Вот что я тут схватила. Вместе с оракулом прихватила. Смотрите. Ой, это трава сегодня, у меня уже голова болит за целый день. Смотрите, паж мечей, между ними карта работы, восьмерка пентаклей. Ну, на работе, да, может, вы встретите его на работе. И рыцарь жезлов. А может, вы передвигаетесь по работе, и в командировку вы с ним встретитесь, с этим человечком. Да, смотрите, сад, еще раз говорю, это одна территория. А может, вы по работе будете переписываться. Смотрите, карта удачи. Ой, еще и лилии, смотрите. Ой. Люцифера не буду брать, не хочу, пусть там валяется. В колоде спи. Твое место там. Да, смотрите. Письмо, сад, клевер и лилии. Все будет хорошо. Вам надо, да, на нового мужчину ориентир держать? На совсем другого. Как увеличить шансы на любовь? Давайте спросим, как увеличить вам шансы на любовь? Как увеличить шансы на любовь? Вам нужно общаться в интернете. Карта Мир. А может быть, вы действительно передвигаетесь по миру, и это увеличивает ваши шансы, да, на любовь, на отношения, на новые знакомства. А может быть, вам нужно вставать и двигаться, выходить в мир. Если вы интроверт, вам надо чаще выходить. И выходите тогда в интернет, если не можете
живую коммуникацию поддерживать. Если вы экстраверт, ну тогда понятно, да. А если вы интроверт, ну общайтесь в интернете, да, для начала. И это увеличит ваши шансы. Смотрите, еще, да, такое, не знаю, для кого-то подойдет, но говорю. Сказать? Ладно, скажем, смотрите. Увеличить шансы на любовь вам помогут люди, подруги и, скорее всего, замужние. Ходите к замужним подругам, ходите на застолье, а там вас с кем-то познакомят. 100% говорю. Вижу такое. Вижу коммуникацию через друзей, через подруг, через тех, кто занятой. Не знаю, может быть, вас где-то крестные позовут, и там с крестным, не знаю, познакомитесь, и кажется, да, человек такой неплохой. А может, на свадьбу кому-то пойдете, и там дружок какой-то будет симпатичный. Не знаю, тут ходите, да, к, не знаю, к подругам, тем, которые уже имеют семью, там есть друзья семейства, да, которые ходят там к вашим друзьям в гости, и с кем-то вы такое ощущение, что где-то познакомитесь. Хорошо. Что не нужно делать кардинально? Давайте спросим у карт, что не нужно делать. Смотрите, самоубиваться и залазить в свое прошлое. Это не надо делать, карты это не рекомендуют. 6 кубков, это когда мы впадаем в депрессию по-старому. Еще и 10 мечей. Когда мы убиты своим прошлым и в нем постоянно живем, мы какие? Мы мертвые. Мы не жильцы, сами понимаете, да? Услышали, да? В прошлое не возвращаемся, мы там не живем, там ничего интересного не происходит. Там уже все, что можно было, оно произошло, оно зафиксировалось, и вы живете, да, в этом страдании. Не живите в страдании в этом. Уберите эту фиксацию к прошлому. Идите воюйте за своих детей, за себя, смотрите, за свой внутренний свет. О, еще и воин, смотрите. Будете бороться за себя, будете бороться за создание своей семьи. Придет вам пара, воительница-воин. Только при условии, да, если вы будете хотеть жить. Что вам не нужно делать? Вам не нужно впадать в депрессию, вам нужно хотеть жить. Как только вы начнете хотеть жить, опять верить, опять мечтать, выйдете уже из своего отшельника, поймете, что вы уже набрали свою корзинку опыта, и вы готовы с ней идти. Вы ее уже еле несете, да, эту корзинку. Хватит. Пожалуйста. К вам придет пара. Воительница-воин. Обстоятельства встречи, ну давайте спросим, может что-то карты покажут, не знаю. Обстоятельства встречи. 5 мечей. Может, вы в каком-то парке познакомитесь, не исключаю, если возле фонтана. А может быть, где-то вы на экскурсии будете. Да, смотрите. Еще раз говорю, ну это передвижение. Хотите в гости к друзьям, еще раз вам повторяю. А может, в транспорте где-то познакомитесь. Будете куда-то мигрировать, еще раз говорю, там карта работы выпадала. Может, вы с этим человеком работаете, обратите внимание. Может, каждый день, не знаю, в электричке передвигаетесь. И это не замечали, это начнете подмечать. Обстоятельства встречи где-то на воздухе. Это либо парковая зона, фонтан, либо это именно передвижение. Может, сам способ передвижения, еще раз говорю, может, электричка. А может, он таксист, кто его знает, да? Хорошо, временные рамки, давайте число я посмотрю. Временные рамки. 105, ну это много, давайте возьмем 1 плюс 5 будет 6. Первое число, 5 и шестерка, да, 1 плюс 5 это 6. 105 лет это много, мы 105 лет брать не будем. Ой, еще и 108. И 9, да, 1, у вас 1 дублируется дважды. 1, 1. Это 2, да, это первое число, второе число. 8, 5, здесь 6, да, может быть. А здесь еще и 9. Да, начало месяца, обращайте внимание. Дайте себе огня. Сколько можно, да, на импульсе? Дайте себе огня, карты говорят. Вы же человек ведающий, вы так много знаете. Освободитесь уже, хватит брать знания, дайте себе огня. Пусть люди прикурят, да? Ну что, такой получился расклад, он был классный, шли энергии такие хорошие. Я буду прощаться с вами, но ненадолго. Пока-пока.